жилищно-коммунального комплекса для обеспечения бесперебойной работы объектов жизнеобеспечения созданы и функционируют круглосуточные аварийно-диспетчерские службы. Функциональные обязанности данных служб входят оперативное устранение аварийных ситуаций на сетях и сооружениях в многоквартирных домах. Аварийные службы оснащены всей необходимой техникой и оборудованием. Для обеспечения бесперебойной работы ЖКХ, предприятий ЖКХ города в праздничные дни принимаются дополнительные меры по организации круглосуточных дежурств. Ну, вы знаете, что мы в управах проводим такие мероприятия, учения, где наши дежурные работают круглые сутки на местах. И эта работа велась и в праздничные дни, новогодние, все новогодние праздники. В целом, отопительный сезон проходит без крупных аварий. Все теплоснабжающие организации работают в штатном режиме. Во всех учреждениях соблюдается температурный режим, определенный санитарными нормами. Но многие горожане из жителей города иногда не замечают, как у нас иногда случается, все-таки крайний север, и мы понимаем, что там где-то порвало, там где-то порвало. Когда приходится приходить в квартиру и спрашивать, действительно у вас есть проблемы, жители не знают, какие вопросы, почему мы их задаем. Они не замечают. Это хорошая работа с теми службами, управляющими компанией, где налажен надлежащий контроль. Аварийное отключение. В ходе подготовки к отопительному сезону имело место быть ряд проблем. В том числе, я уже сказал, о капитальном ремонте. Всего с 1 сентября 2018 года по 1 февраля нынешнего года произошло 307 аварийных отключений. Если сравнить с аналогичным периодом 2017-2018 года, это ниже за этот период на 12,5%. По системе отопления практически в 2 с лишним раза, то есть по системе отопления мы отработали всего 112 отключений, когда в 2017-2018 году это было 251. По системе электроснабжения тоже есть снижение отключений со 137, вернее со 162 отключений до 137 отключений. По системе водоснабжения, к сожалению, мы сегодня уступаем прошлому году, поэтому 123 отключения в этом году и 112 в прошлом году. По системе газоснабжения тоже у нас динамика положительная. В прошлом году это было 8 отключений за этот период, в этом году всего 5. В единую диспетчерскую службу в этот период поступило 517 заявок. Но эти заявки увеличены, то есть мы понимаем, что есть здесь двоякое объяснение. Доверие жильцов, то есть люди начали обзванивать, чтобы обращение было отмечено. Либо это динамика работы с управляющими компаниями. Заявки поступили по ХКВС, канализации, отоплению, саночистке, электроэнергии и прочему. По округам приблизительно получилась следующая динамика. В 2018 году это было 405 заявок, в 2019 году за этот период 517 заявок, я уже сказал. Переходим к деятельности и оценке организации, обслуживающих организаций по городу Якутску. Всего на территории городского округа осуществляет деятельность по обслуживанию и управлению 3035 многоквартирными домами 155 организаций. Из них 83 осуществляют управление и обслуживание в 2917 многоквартирных домах. Это крупные дома. 72 товарищества собственников жилья и жилых кооперативов, осуществляющие управление в 118 многоквартирных домах. Наиболее крупными организациями являются Прометей Плюс 224 дома, ЖКХ Губинская 143 МКД, Арсенал Плюс 52 МКД, Центральная аварийно-диспетчерская служба 41 МКД, Солидарность Плюс 41 МКД. Ну и наиболее крупные организации, как ИНО, Арктика, которая обслуживает еще и деревянный жилой фонд, Сайсарский дом, ИФЕСТ и ООО ИНО. Рейтинг организаций по качеству представляемых услуг. Мы начали этот рейтинг проводить с октября месяца, изучать, выезжать на территории, проговаривать с нашими жителями вопросы, касающиеся ЖКХ и обслуживания управляющих компаний. Что у нас получилось? В целом, в период подготовки к отопительному сезону и во время его прохождения проводился анализ, о чем я сказал, деятельности управляющих компаний. По результатам работы было выявлено, что по каменным домам количество жалоб на
населения относительно небольшое. Основная масса жалоб приходится на деревянный жилой фонд. Поэтому СКХ в 2018 году был составлен рейтинг из 10 организаций, обслуживающих деревянный жилой фонд. Распределение произведено на основании следующих 5 критериев по 5-бальной системе по каждому критерию. Первое. Количество обращений, поступивших от жителей в административный округ. Наличие штрафов по предписаниям административной комиссии. Количество заявок, поступивших в единую диспетчерскую службу. Наличие протоколов административных правонарушений. Наличие штрафов по предписанию управления государственного строительного и жилищного надзора Республики Саха-Якутия. По итоговому рейтингу отмечена слабая работа и некачественное представление услуг последующим управляющим компаниям. А это Гостой, столичная и Юниор. Ну, по таблицам по рейтингу служб организации у вас есть. В текущем году произведена проверка по аварийно-диспетчерским службам. Мы проехали практически по всем управляющим компаниям, изучили наличие круглосуточной аварийно-диспетчерской службы. Это понимание, у нас теперь есть понимание, что у людей находится, скажем, в запасах, введение журналов приема заявок, от населения наличие маршрутных листов, наличие аварийного запаса материалов, специальной техники. Мы приезжали, вы знаете, открывали ваши контейнера, смотрели, что у вас есть из материалов, какая техника, в том числе трудовые ресурсы. Исполнение заявок диспетчерской службы по МВД. По итогу проверки менее всего соответствует предъявленным требованиям, которые мы обозначили. Северный дом, УК ООО «Устук», УК ООО «Крепость», «Эталон», Плутон «Вита». Ну, по некоторым управляющим компаниям можно признать, что у них есть достаточно новый жилой фонд, и они не сталкиваются с ситуациями в части аварийности и так далее. Но между тем, если это жилой фонд, аварийный запас всегда должен быть. О деньгах. МКУ СКХ проведена работа по сбору и анализу информации о задолженности обслуживающих организаций перед ресурсоснабжающими организациями. Общая задолженность перед ресурсниками составляет более $500 миллиарда рублей. 552 миллиона 267 тысяч 143 рубля. Наибольшая задолженность УК «Теплоэнергия» 56 миллионов, Арсенал плюс 30 миллионов, УК «Бюджет» 26 миллионов, УК «Гомельская» 22 и УК «Центральная» 16 миллионов. Задолженность населения перед организациями, обслуживающими организациями административных домов. Также мы посмотрели, и эта сумма практически дебет с кредитом сходится, даже с плюсом. Но тем не менее, это, конечно, те управляющие компании, где тяжелый жилой фонд, и нужно это признать. Это Центральная аварийно-диспетчерская служба 59 миллионов рублей, УК ДСК 42 миллиона рублей, УК «Жилищный стандарт» 38 миллионов рублей, Саисарский дом 26, УК ЖКХ «Столичная» 26 миллионов рублей. Ну, понятно, что по другим управляющим компаниям другие задолженности более-менее, но более, не скажем, меньше. Но тем не менее сумма составляет 712 миллионов 243 тысячи рублей по году. По итогу завершения отопительного сезона СКХ нами будет составлен рейтинг всех управляющих и обслуживающих организаций по следующим критериям. Мы будем работу вести сейчас, доводим до сведения управляющих компаний. Это количество заявлений, поступивших в адрес надзорных и территориальных органов от собственников жилья МКТ, количество заявок, поступивших в единую диспетчерскую службу, задолженность перед ресурсниками, задолженность жителей, наличие аварийно-диспетчерских служб, количество предписаний надзорных органов с учетом их исполнения штрафных санкций, участие в общественных мероприятиях, конкурсах, направленных на улучшение благоустройства многоквартирных домов. По результатам составления данного рейтинга совместно с управами, с населением, с советами МКД планируется проведение работ по укреплению управляющих компаний. Эта работа уже сейчас ведется, мы встречаемся и проговариваем. По тем организациям, у которых наибольшее количество жалоб и низкий уровень предоставления жилищных услуг, будет решаться вопрос о дальнейшей их деятельности. Мы с вами об этом говорим регулярно, на каждой планете.
места, в том числе, значит, когда идет разговор. В рамках года добрососедства нами были проведены ряд встреч с населением и управляющими компаниями. Это более 21 встречи. Мы фактически посчитали промышленность, ресурсов, строителей, Хатаса, других районов нашего города. Они будут динамику наращивать, это будет еще недельная работа, и тем самым будем получать обратную связь от наших жителей. Возобновление работы по созданию советов многоквартирных работ также началась работа. Всего на территории города должно быть избрано 2270 советов многоквартирных домов, попадающих по критериям. На текущий момент проведены общие собрания собственников помещений по избранию в 469 домах. Таким образом, требуется провести мероприятие по созданию советов в 1808 многоквартирных домах. Муниципальным казенным учреждением службы эксплуатации городского хозяйства совместно с руководителями административных округов утверждены планы работы по созданию таких советов. Основными мероприятиями являются утверждение плана, проведение общих собраний, предоставление департаментных отчетов, работа с населением. Таким образом, мы должны в конце года в эти мероприятия провести и предоставить, значит, данные, какое количество советов на квартирных домов у нас, значит, создано. Общую координационную работу по созданию советов МКД будет вести служба эксплуатации городского хозяйства. В целях информирования собственников помещений о необходимости создания советов многоквартирных домов в текущем месяце в средствах массовой информации будут размещены соответствующие материалы с указанием сотрудников, ответственных за создание советов на местах. Учитывая, что работа председателя совета МКД и его членов является сложной, ответственной, требуется стимулирование действующих советов многоквартирных домов на уровне окружной администрации. В связи с чем в апреле текущего года мы произведем прием заявок на участие в конкурсе «Добрые соседи» на получение муниципальных грантов председателям советов многоквартирных домов. Также в этом году в целях поощрения советов многоквартирных домов управляющие организации, товарищества собственников и иные организации будут проведены следующие конкурсы. Тематический конкурс «Миллион цветов» на лучшее содержание и озеленение цветов многоквартирных домов. «Мой двор. Зимняя сказка» — это в ноябре месяце. «Новогодний путь» к концу завершения. И другие конкурсы мы будем в процессе работы сейчас добавлять. Информация об этих мероприятиях будет размещена в средствах массовой информации. Школа грамотного потребителя. При встречах с нашими жителями выяснилось, что, кажется, большая часть людей не знает, либо не имеет информации об сотрудничестве управляющих компаний, администрации, служб ЖКХ и другого. Поэтому жилищная сфера находится в ряду главных креативных качеств жизни наряду с обеспечением безопасности жизни и сохранением здоровья. Поэтому действующее жилищное законодательство представляет большой объем прав собственников квартир. На общих собраниях, которые могут быть приняты решения по множеству насущих хозяйственных и бытовых проблем, всесторонний анализ, изменения и обновления сферы ЖКХ, как реализовать свои жилищные права и много-много другого. Поэтому для нас было принято решение, мы приняли решение открыть школу грамотного потребителя. Такая школа со вчерашнего дня заработала у нас в промышленном округе. И в школе номер 13 уже была первая такая была встреча, и очень хорошие отзывы по данной работе на сегодняшний день у нас имеются. В целях координации деятельности РСО и обслуживающих организаций на территории города Иркутска нами было принято решение создать координационный совет по вопросам жилищно-коммунального хозяйства и энергетики при главе городского округа города Иркутска. Основными задачами координационного совета будет являться привлечение граждан в общественных объединениях в сферу жилищно-коммунального хозяйства, рассмотрение граждан и гражданских инициатив, выявление проблемных вопросов, выявление и содействие органам местного самоуправления, если это необходимо, в обращении граждан, содействие повышению информированности горожан, что мы уже начали делать, организация обмена опыта и так далее, и так далее. То есть у нас сегодня уже есть готовое положение. Мы провели 2 установочных
заседания. Готов у нас распоряжение готово. На руках у нас есть список лиц, которые будут заниматься, то есть состав Коалиционного совета. И на следующей неделе, я полагаю, что они собраны в ближайшее время подпишут, и совет начнет первое свое заседание. Планы структурных подразделений по ЖКХ. МКУ ЖКХ совместно с управами и управляющими компаниями на сегодняшний день проводит работу по инвентаризации систем пожарно-охранной сигнализации. Мы уже эту работу провели в основном, выявили наиболее проблемные места и зафиксировано у нас за последнее время 78 пожаров. За совершенно короткий период, в связи с чем, и последними трагическими событиями, в связи с чем нами было принято решение следующее. Мы будем устанавливать пожарно-охранную сигнализацию, комплекс технических средств проводить для оповещения граждан о возгорании объектов, где проживают жители. И в ближайшее время мы планируем порядка 300 домов подключить к пожарной сигнализации. Это в первую очередь дома 2, 4, 17 квартала, дома, находящиеся в зоне риска по пожарной безопасности в районе промышленного округа и районе Саиса. Хочу заметить, что нами было выработано достаточно технологически оптимальная поставленная задача для того, чтобы мы могли спасать жизни людей и вовремя их уведомлять. Это вот такой датчик, имеющий GSM-передачу, и к нему подключается еще дополнительно порядка 10 датчиков, которые могут вести наблюдение за пожарной ситуацией в доме. Датчик обеспечен еще способностью передавать сообщения к 6 номерам, то есть мы можем управляющую компанию подвести номер к главе управы, к ряду жителей, проживающим в этом доме, и таким образом оповестить наших жителей в случае пожара. Мы планируем, как я заметил, порядка 300 домов до пожарно-опасного сезона, порядка где-то начало июля месяца, установить такие пожарные охранные сигнализации. Ремонт ВДКО. Также на сегодняшний день остается нерешенная проблема замены внутридомового газового оборудования на многоквартирный дом. По состоянию на 1 февраля 2019 года нормативный срок эксплуатации внутридомового газового оборудования на территории города Якутска истек в 653 домах. Из них 348 это деревянный жилой фонд, 305 камеров. Признанные аварийными 51 квартирный дом. Есть картинка и следующий слайд это у нас таблица. Техническая диагностика. Здесь нужно признать, здесь, скорее всего, возник конфликт интересов, либо коммерческие интересы компании, которая занимается технической диагностикой, и из-за этого возникла проблема. То есть цена вопроса 1250 рублей, 2500 рублей, конечно, на семейный бюджет наших горожан это достаточно влияет. В связи с чем вот этот ряд проблем вылился в то, что есть такая компания по ЛНК «Нефтегазбезопасность», обозначила одну цену более низкую, с ней некоторые не соглашались, поэтому у нас на сегодняшний день ведется регулирование в рамках даже обращения наших активистов в прокуратуру города Якутска, и этот вопрос сегодня взят на контроль прокурора города Якутска Александра Принятие мер в целях своевременного замены ВДКО с истекшим сроком эксплуатации, которые необходимо решать в самые кратчайшие сроки, совместно с НКО фонд капитального ремонта выработан план. Это пилотный проект по проведению ускоренного капитального ремонта ВДКО в МВД с 19 по 21 год. За счет инвестиций подрядчиков, то есть те организации, которые делают, они инвестируют, делают эти замены, и потом в процессе, за счет денег от жителей, и деньги будут возвращаться и выплачиваться фондом капитального ремонта. Переход на электрооборудование в деревянном жилом фонде. Но здесь есть ряд вопросов, конечно,
когда мы будем ставить, я бы не хотел сейчас эту тему поднимать, она не до конца изученная, она за собой влечет очень много ряда бюджетных проблем. Это будет, конечно, возлагаться на наших жителей. Поэтому мы его сейчас изучаем, но есть протокольное поручение главы города Якутска, ведется сегодня разъяснительная работа и изучителей, и работа по изучению данного вопроса. И значит, с управами совместно с управляющей компанией мы будем проводить так называемую инвентаризацию возможного перевода. Региональный оператор. Все вы знаете, что с 1 января 2019 года в России действует новая система обращения с твердыми коммунальными отходами. Региональным оператором по вывозу твердых коммунальных отходов в городе Якутске обозначена компания Якутской косяки. Услуга по вывозу твердых коммунальных отходов стала коммунальной и взимается сейчас от количества проживающих. Ну, кто не знает, я скажу, кто знает, что это 131 рубль, это у нас жители города Якутска в многоквартирных домах, и частный сектор 138 рублей. Тариф утвержден Государственным комитетом по ценовой политике и составляет для жителей, ну, я как сказал, уже 131 рубль, 138. МКУ СКХ с 1 января по 20 января 2019 года совместно с управами и региональным оператором проведена работа по заключению договоров с управляющими компаниями. Вывоз мусора сегодня осуществляется оператором. Хочу заметить, что в России, в частности в Республике Саха-Якутия, не все на федеральном уровне, не все регионы сумели перейти в реформу по вывозу твердых коммунальных отходов. Мы с вами в Якутске провели ряд мер, которые предотвратили мусорный коллапс, и сегодня в нормальном режиме выполняем эту работу. Да, есть еще не улаженные моменты, которые нам необходимо в процессе работы отрегулировать, но в целом, в общем, те меры, которые мы предприняли, в частности, работа с перевозчиками, это открытие полигона с 1 по 10 января на бесплатной основе, встречи, улаживание в части выплат, регулирование, значит, по территориям, это все нами проводилось с 1 практически января. Благоустройство. Я завершаю, и одно из наших сегодня мероприятий, которое будет применять по благоустройству города и санитарных точек, это, конечно, первоочередные меры по 2, 4, 17 кварталу, где у нас немного такой сложной ситуации. Так вот, в 2019 году, а мы уже начали эту работу, мы планируем установку 37 выгребных ям, 84 металлических короба. У нас есть там картинку, можно поставить, это уже как опытные образцы стоят у нас. И в 40 адресах, мы вот эти 40 адресах, это адреса, не считая комплекс домов, это порядка будет 150 домов, ориентировочно мы планируем, что будет порядка 150 домов, будут охвачены вот такими моделями. Вот эти санитарные точки, они здесь обозначены. 2, 4, 17 квартал. У меня все. Если есть вопросы, вы могу ответить. Я прошу, чтобы вы назывались, хорошо? Вы озвучили информацию, что у нас долг 30 миллионов. Но мы с ресурсоснабжающими организациями, начиная с 2014 года, договорных отношений не имеем. И долгов вообще не имеем. Информацию можете представить. Ну, тогда не с биллинга, скорее всего, мы брали его с биллинга. А мы не работаем на биллинговой программе. Вы не работаете? Губинский тоже. Хорошо, мы ее уточним, но она вас ни в чем, значит, мы вас ни в чем не обвиняем, просто мы сейчас выясняем ситуацию и думаем, что с этой ситуацией делать. Для нас это как бы рейтинг плохой, поэтому... Пока еще мы не вешали вас, так называемый, скажем... Ну я уточню. Хорошо, спасибо. Вы приняли. Можно, да? Сташкова Наталья Никандровна, 202 микрорайон, член общественного совета. Я по поводу мусора. Поскольку у нас по плану строительства мусороперерабатывающего завода по Вилюйскому тракту на 26-м километре, я как бывший член, вернее работник гражданской обороны и чрезвычайной ситуации, знаю, что с той стороны у нас преобладающие ветра. И вот поэтому, значит, и выражаю
желание, что ли, или тревогу жить дачников по Вилюйскому тракту, все вот эти вот запахи и все, что будет, отходы от этого завода пойдут по дачам и спускаться в город. Где-то когда-то, когда планировали, консультации проводились с организациями, которые планируют вот такую застройку, подобную застройку и учитывали преобладающие ветра. Насколько я знаю, у нас сейчас место выделено согласно комиссионно, согласно кальянного решения. Наверное, больше я детально вам не могу сказать, почему. Но роза ветров на сегодняшний день, который находится, может согласиться, что западный ветер будет у нас не постоянно, в основном восточный. Но Андрей Викторович здесь присутствует? Да, Поясните, пожалуйста. По поводу полигона, я вам прошу доложиться. Мы сейчас находимся на завершающей стадии проектирования полигона. Мы будем проходить государственную экспертизу экологическую и государственную строительную экспертизу, то есть все заключения экспертизы они будут у нас. По поводу, если еще свалку дальше отодвинуть, да, допустим, у нас сейчас проект на 26-м километре Вилюйского тракта, то у нас еще будет как бы тяжелее вести туда, то есть дороже. Такой вопрос достаточно спорный, то есть заново надо будет проект делать. Мы будем проводить общественные слушания в марте месяце. Вас обязательно пригласим туда и поговорим на эту тему. Все, вопросов нет. Спасибо. Да, пожалуйста, Наталья Владимировна. Добрый день. Так, вы в курсе, да, управление государственного надзора. Управление государственного строительного и жилищного надзора осуществляет 5 видов контроля надзора, основными из которых, конечно, является жилищный надзор и лицензионный контроль. Жилищный надзор у нас осуществляется в отношении организаций, которые обслуживают дома, находящие на непосредственном управлении, в отношении товарищей собственников жилья, в отношении высокоставляющих организаций и в отношении граждан. А лицензионный контроль осуществляется только в отношении лицензиатов, то есть тех управляющих компаний, которые работают на основании лицензии. И, конечно же, деятельность надзора осуществляется посредством организации проверок плановых и внеплановых. Плановые проверки у нас формируются заранее, согласуются с органами прокуратуры, а внеплановые проверки проводятся по обращениям, в том числе по обращениям граждан. И среди исполнительных органов власти именно управление поступает наибольшее количество обращений. Если вы на диаграмму посмотрите, за 2018 год поступило 4034 обращений. В прошлом году было 4734, мы наблюдаем снижение количества поступающих обращений. Первое место принадлежит вопросам, которые касаются содержания и ремонта общего имущества многоквартирного дома. На втором месте вопросы качества предоставления коммунальных услуг. На третьем месте вопросы правильности начисления платы за жилищно-коммунальные услуги. Далее вопросы поступают, но они уже менее количество, 22%, 3, 4, 5, это вопросы, касающиеся капитального ремонта, перепланировок, перестройств, по вопросам технического состояния МВД, касающиеся аварийности и иные вопросы. В 2018 году в рамках лицензионного контроля управления было проведено 1946 проверок, выдано 582 предписания, составлено 509 протоколов о судебных правонарушениях. И в результате рассмотрения таких протоколов наложено взыскание на сумму 15 миллионов рублей. Какие нарушения допускаются нашими лицензиатами? За 2018 год было выявлено 1310 нарушений. На первом месте это нарушение правил содержания общего имущества, правил минимального перечня услуг. На втором месте это нарушение, связанное с неразмещением информации в государственной информационной системе жилищно-коммунального хозяйства. Вы прекрасно знаете, что это обязанность управляющих компаний размещать информацию.
за неразмещение и административная ответственность. На третьем месте нарушения, касающиеся невыполнения предписаний. Следует отметить, что доля невыполнения предписаний по сравнению с прошлым годом выросла. То есть на сегодняшний день управляющие компании допускают невыполнение предписаний в устранении нарушений лицензионных требований. На четвертом месте нарушения, касающиеся порядка расчета платы за жилищно-коммунальных услуг и расчетов ресурсоснабжающими организациями. 56 нарушений правил управления домом, то есть стандарта управления. Здесь можно привести примеры такие, как отказ в передаче технической документации при передаче дома в иную управляющую компанию, нерассмотрение заявок жильцов в установленные сроки и иные нарушения 416 постановления правительства. Также следует 29 нарушений правил эксплуатации внутридомового газового оборудования. В рамках жилищного надзора в 2018 году было проведено 1421 проверка, выдано 372 предписания, составлено 485 протоколов. Наложено штрафов на сумму 2 миллиона 800 тысяч рублей. В рамках жилищного надзора были выявлено 901 нарушение. Самое большое количество нарушений – это нарушение правил норм технической эксплуатации жилищного фонда. 152 нарушения правил пользования жилых помещений, это запускаются гражданами, это самовольное перестройство и рекламировка. Далее, значит, идут нарушения исполнения предписания, нарушение правил проведения общих собраний собственников, 76 нарушений допущены именно по некачественному представлению коммунальных услуг, 24 нарушения порядка расчета платы за жилищно-коммунальные услуги и 20 нарушений требований законодательства раскрытия информации. Хочу отметить, что раскрывать информацию обязаны не только управляющие компании, но и те организации, которые обслуживают жилой фонд непосредственно после управления, и товарищество собственников жилья, ну и в том числе ресурсоснабжающие организации. Мы все знаем, что лицензирование у нас началось в 2015 году. Всего за этот период по республике у нас выдано 269 лицензий, а по городу Якутску 130. То есть половина лицензий приходится на город Якутск. На сегодня действие прекращено 34 лицензий, 13 из них аннулировано через суд, 21 прекращено в добровольном порядке на основании заявления управляющей компании. Фактически осуществляя деятельность, то есть в реестре имеются дома 83 управляющих компании и 13 у нас лицензиатов без домов. Всего у лицензиатов находится в управлении 1547 многоквартирных дома. Хочу вас довести, что по стране уже давно, с 2008 года, идет реформа контрольно-надзорной деятельности. Первый документ, который вышел, это 294 федеральный закон, закон о защите прав юридических лиц и предпринимателей. Этим законом жестко ограничены порядок проведения проверок, да? Вот. И уже с 2019 года плановые проверки мы будем формировать с учетом отнесения юридических лиц к определенным категориям риска. Высокая категория риска, плановые проверки проводятся ежегодно. По средней категории риска 1 раз в 3 года, по умеренной категории риска 1 раз в 5 лет. И в отношении тех управляющих компаний, которые относятся к низкой категории риска, плановые проверки не проводятся. При расчете показателя риска учитываются все нарушения, которые были завершены за 2 календарных года предыдущих. При этом отдельно выделены нарушения, такие как воспрепятствование деятельности органа жилищного надзора и по неисполнению предписаний. А также учитывается общая площадь домов, находящихся в управлении, количество полных и неполных месяцев осуществления деятельности, количество аварийных домов, количество домов с внутридомовым газовым оборудованием и лифтами. После проведения расчеты и видите, какие управляющие компании относятся к каким категориям риска. То есть у нас высокая
категории риска отнесены 7 управляющих компаний. Вы видите, что это все управляющие компании города Якутска. В средней категории риска отнесены 11 управляющих компаний ТСЖ. В умеренной категории 34 организации, в низкой 421. То есть вы должны понимать, что те, которые ранее допускали нарушения, воспрепятствовали проверкам, не выполняли предписания, то учитывается двухлетний период. Какие у нас проблемные моменты, на которые я хотела бы остановиться? Как вы заметили, по результатам проверок, больше всего нарушений допускается именно в части содержания и ремонта общего имущества. Подавляющее большинство. И наибольшее количество обращений граждан поступает именно по этим вопросам. И хочется сказать, что ваша работа прежде всего должна быть направлена на проведение осмотров, плановых осмотров, обязательных осмотров 2 раза в год, весной и осенью, а также проведение внеочередных осмотров. То есть работа должна быть организована планово. На сегодняшний день мы отмечаем, что работа управляющей компании носит заявительный характер. То есть работаем только по заявкам. Хранили, выполнили заявку, все, хорошо отработали. Но, к сожалению, это не так. Вспомним, правила и нормы технической эксплуатации они были выпущены еще в 1989 году. Только в 2003 году они были актуализированы, и на сегодняшний день они действуют. Более того, 461 постановление правила содержания ремонта общего имущества указано, что надлежащее содержание общего имущества обеспечивается посредством, в первую очередь, проведения осмотра. И невыполнение вот этой обязанности мы можем на примере конкретного дома, а именно 19-го корпуса, видеть результаты непроведения вот этих постоянных плановых осмотров. Ну, более подробно, именно что касается соблюдения требований по проведению замеров температур, обеспечения надлежащих фундаментов, расскажет Ольга Никитина Банщикова. Да? Вот. Следующий еще вопрос, где я хотела остановиться, это вопрос проведения общих собраний собственников. На сегодня вы все знаете, что управление является полномочным органом, который исключает либо включает риск лицензии корпоративных дома по заявлению управляющей компании. И при поступлении жалоб мы проводим проверки. Если будет установлено, что отсутствует кворум, то, естественно, принимается решение об отказе подтверждения заявления. Тут необходимо отметить, что надо при проведении общих собраний понимать, что участвовать в собрании могут только собственники. А мы видим, что участвуют в общих собраниях, подписывают заявления те, которые не являются родственники, наниматели и вообще какие-то посторонние лица. И, соответственно, форум не набирается, и решение общего собрания является ничтожным. По остальным нарушениям, это порядка проведения, уведомлений, это вопросы оспоримости. И решение о недействительности решения общего собрания принимает только суд. И только по обращению собственника. Следующий момент. У нас действительно проблема задолженности управляющей компании и снабжающих организаций. Законодательство в этой части было усовершенствовано. В сентябре прошлого года было введено понятие грубых нарушений, а именно, что к ним отнесено наличие задолженности управляющей организации. Так? И на сегодня у нас по результатам проверки управляющей компании уже одна управляющая компания привлечена к ответственности за допущение грубого нарушения. Если данная управляющая компания у нас допустит повторное нарушение, то уже стоит вопрос о аннулировании лицензии.
перед ресурсоснабжающими организациями, да, это возможность перехода на прямые договора. Либо по решению общего собрания, либо вследствие одностороннего отказа ресурсоснабжающей организации от договора ресурсоснабжения. На сегодня у нас 215 многоквартирных домов приняли решение о переходе на прямые договоры, и ресурсоснабжающие организации отказались в одностороннем порядке от договора ресурсоснабжения 213 многоквартирных домов. Следующий проблемный момент, хотела бы сказать, это вопрос энергосбережения. На сегодня мы прекрасно знаем, что вопросы энергосбережения стоят на первом месте. И есть обязанность управляющих компаний проводить энергоэффективные мероприятия. Более того, значит, данные мероприятия, они установлены правительством, постановлением правительства республики, конкретные мероприятия, которые необходимы, которые управляющая компания должна провести. Это замена окон в личных площадках, да, замена дверей и так далее. Но при этом, значит, управляющая компания обязана составить, разработать план таких мероприятий и довести до собственников. И за неисполнение данного реализации есть административная ответственность. На сегодняшний день управляющие компании не знают, что это их обязанность. Не факт, что собственники потом на общем решении примут, да, данное решение, но ваша обязанность рассказать собственникам, что можно провести какие-то мероприятия и получить такую-то экономию. Это ваша обязанность. Второй вопрос. Вопросы качества капитального ремонта. Да, действительно, на сегодня такая проблема есть. Но при этом не надо забывать, что у нас собственники, да, уже загодя, за 6 месяцев до года включения дома в программу капитального ремонта, они уведомляются. И необходимо активное участие собственников именно при контроле над проведением данных работ, при приемке. На сегодняшний момент собственники, не глядя, подписывают акт приемки работ, а потом уже предъявляют претензии. Поэтому надо обучать наших собственников. И хочу отметить положительную, да, динамику в части создания советов многоквартирных домов. Вот это у нас положительный момент. Следующий вопрос. В декабре 2018 года были внесены изменения в жилищный кодекс в части порядка пересмотра планировок. Если ранее порядок распространялся только на жилые помещения, то на сегодня на все помещения на квартирном доме. И хотела бы обратить внимание, да, что муниципальным образованием необходимо в этой части внести изменения в муниципальные акты и регламенты. И последний вопрос – это муниципальный жилищный контроль. В жилищном кодексе установлена обязанность, да, проводить муниципальный жилищный контроль. Город Якутск – один из лидеров по муниципальному контролю. Ну, есть моменты, которые вызывают нас, можно сказать, хотелось бы помочь вам, да, в части повышения качества. И приглашаем ваших работников, муниципальных инспекторов, к нам на стажировку. Все, спасибо большое. Спасибо. Есть вопросы, Наталья Григорьевна? Можно уточняющий вопрос, да? Наталья Григорьевна, скажите, пожалуйста, вот в докладе прозвучало 65 обращений к РСО по задолженности управляющей компании, да, 5% нарушений. Это связано с тем, что управляется ситуация или обращение? Нет, дело в том, что ранее у нас ресурсоснабжающие организации обращались именно по вопросам нарушения порядка, да, порядка расчетов с ресурсоснабжающей организацией. Это именно обращение ресурсоснабжающих организаций. На сегодняшний день, значит, к нам ресурсоснабжающие организации обращаются именно по факту грубого нарушения, о наличии задолженности. То есть, поняли, да? Поскольку по тех проектам, которые мы ранее проводили, нарушение порядка в большинстве случаев не устанавливалось. Если мы видели, что поступило от населения столько-то, а управляющая компания либо не направила, либо частично направила, да, ресурсоснабжающим организациям, мы все материалы направляем в правоохранительные органы на установление признаков мошенничества, то есть уголовное деяние. Да? Но на сегодняшний день прекрасно знаете, что ни одного уголовного дела, да, по данному факту не возбуждено. Поэтому идем другим путем, а именно по фиксации фактов нарушений, которые потом приведет к аннулированию цели, поскольку по договорам
нарушения, все дома сидят в одном договоре. В большинстве случаев. И поскольку если будут повторное нарушение, то все дома уйдут из реестра, и, соответственно, уже станет вопрос аннулирования лицензии. Алина Алексеевна, скажите, пожалуйста, а вот в прошлый год, 2018 вы говорили, много материалов направили правоохранительные органы. То есть много таких компаний, которые собирают с населения порядка 100%, а задолженность перед существенной организацией у них из месяца в месяц растет. И вот эти материалы проверяют правоохранительные органы. Если этих материалов все-таки не единичные, то я вас попрошу, можно мне эту информацию представить, чтобы я проконтролировал рассмотрение этих материалов, принятие закона об основном решении. Хорошо, мы направим вам. Вопрос можно? Да, пожалуйста. Я хотела бы узнать и проконсультироваться, возможность, раз такая есть, по поводу косметических ремонтов подъездов. Согласно 307-му, по-моему, постановлению правительства, управляющая компания обязана в течение через 5 или 7 лет проводить косметические ремонты. На данный момент такие мероприятия управляющие компании не проводят. Или требуют, чтобы жильцы скидывались и чтобы провести косметику. Как быть в данном случае? По закону вроде бы компании должны делать такую работу, но тем не менее не исполняется, и как быть нам, жильцам? Ну, я тут отвечу, что именно косметический ремонт подъездов не входит в минимальный перечень, и, соответственно, не является обязательным для управляющих компаний. И, соответственно, собственники, на них лежит бремя содержания общего имущества, они должны принять решение о проведении, о финансировании. Это собственники должны решить. Можно вопрос? Знаете, Анатолий Викторович Кунатовского 1/3. Вот вы сейчас сказали, что закон только прошлый год был принят, 3 апреля 2018 года, это ФЗ-59, да, о переходе на прямые договора. То есть, соответственно, тогда у меня возникает вопрос к управляющей компании, которая сказала, что с 2014 года не заключают договора с ресурсоснабжающей организацией. Тогда на каком основании они оказывают услуги населению? Я вам объясню. До введения лицензирования, да, у нас была такая практика, что уже до 2015 года уже были договора прямых расчетов. И поскольку нам было дано сверху рекомендация, даже поручение, указание, чтобы не заставлять их, да, заключать договора управления со всеми вытекающими обстоятельствами, то есть договора на ресурсоснабжение и так далее. То есть сказали, если порядок был до 2015 года, он должен остаться таким. Но это же нарушение 354-го постановления. Жилищный кодекс. И жилищного кодекса нарушение. В смысле, что нарушение? Но непосредственные договора, прямые договора только по жилищному кодексу заключались на непосредственное управление, то есть дома до 30 квартир. В МКД больше 30 квартир. И, соответственно, данные компании не могли... Прямые договоры это не непосредственно... Но мы согласно законодательству живем, в законе четко прописано все. Вот действительно на сегодняшний день все понимают. Есть 3 способа управления. Управление управляющей организацией, да, которая обязана помимо содержания общего имущества заключать договора на ресурсоснабжение. Так? Есть непосредственный способ управления, когда собственник напрямую заключает договора с ресурсоснабжением и на договор с подрядчиком, лицом обслуживающим. Да? Совершенно верно, там прописано. Подождите. Далее, когда установили возможность перехода на прямые договора, это значит, ресурсоснабжающая организация напрямую уже работает с собственником, но при этом управление многоквартирным домом остается как способ управления. Я вас еще раз перебью. На это есть статья 64. Вы путаете прямые договора и прямые расчеты. В жилищном кодексе конкретно написано, что прямые самые только до 30 домов. Давайте мы отдельно с вами Хорошо, я подойду к вам. Председатель совета... Громче говорите, пожалуйста, вас не слышно. Председатель совета многоквартирного дома Кирова 21/1. Вы сказали, что проводите проверку по жалобам, также есть и
плановые проверки, да? Да. А проводите по всем домам МКД или же только муниципальные? Нет, по всем домам выборка идет. Конечно, вы все, если 200 домов есть, да, управляющая компания, то мы не можем все 200 домов. Идет не менее 10% от количества. Вот наш дом, Кирова 21/1, она является общежитием. Она была в ЕГУ, общежитие ЕГУ, потом была передана на ЕГСХ. И за время действия этого дома, существования, скорее всего, около 40 лет, я не думаю, что там работал лифт, 9-этажный дом, лифт не работает. И со времен, когда она была при управлении ЕГСХ, уже у нас протекает крыша. 9-й этаж полностью залит, при ливне, там сплошную там течет, доходит даже до 4-го, там, 3-го этажа иногда бывает, проливается. Ну, давайте в вашем случае мы конкретно отдельно разберемся, хорошо? Чтобы такие вопросы решать не на совещании, вы просто подготовьте письменное заявление и либо в управлении государственного исполнительного жилищного надзора направьте, либо в прокуратуру. И как намного быстрее будет прежде публичного указа туда обсудить. Спасибо. У меня вопрос. Вот с управляющей компанией «Гармония». Значит, в вашем отчете были предоставлены данные, сколько вы привлекли к административной ответственности управляющей компании. Подскажите вашу отчетность в плане прекращения дел в суде в отношении управляющей компании, которые вы возбудили административное производство, но суд в дальнейшем их прекратил. Ну, в следующий раз, пожалуйста. Давайте в следующий раз, если такое, но у меня сейчас не готово. И, кстати, хочу сообщить вам, 14 февраля, 10 часов, будет публичное обсуждение. Поэтому я приглашаю вас принять участие и подготовить все вопросы. Хорошо? Давайте просто все вопросы. Почему у меня возникает такой вопрос, да? Потому что в прошлом году, за прошлый год, нас привлекли 4 административных правонарушения. Вы составили 4 протокола. Из них 2 протокола было прекращено судом, понимаете? То есть вы незаконно привлекаете в некоторых случаях к административной ответственности управляющей компании. Это о чем-то говорит. Это качество вашей работы, извините. Спасибо. Ну, с вами я не соглашусь. Ну, не знаю. Такой факт. К вам пришло заявление с нашего дома, Федора Попова, 10/1, на смену управления. У нас получается как? Собрания не было, выбрали совет в доме, решили советом, мнимым советом поменять смену управления и перевести в другую компанию. Я сегодня написала заявление, попросила, чтобы мне показали протокол и бланки голосования. Мне ответили, что только через 30 дней я могу получить ответ. Но подождите, я еще не закончила. Но я об этом узнала случайно. В доме в нашем никто ничего не знает, что было собрание. Вы написали, что собрание должно проходить сначала уведомление, через 10 дней собрания, и все жильцы должны знать, правильно? По закону, правильно? Я бы хотела знать, как вот поступить, для того, чтобы посмотреть, узнать, что там опять Арсенал Плюс вам передал. Арсенал Плюс все время делает поддельные документы. Мы не можем с ними разобраться. Это вообще дичь у города. Во-первых, поступило, значит, заявление, да, и приложен протокол правления товарища собственников жилья. В части ознакомления с документом вы можете подойти в любое время. Хорошо. А если протокол правления, кто должен решать? Просто собрались 2 человека или 200? Члены правления. У нас правление уже есть, наше. А получается, Арсенал уже новое придумал, без нас. Как это разобраться? У нас 7 человек правления, а там выбрали 3 человека, сказали. Не спрашивая нас ничего, никого. Легитимность того иного правления вы должны решить в судебном порядке. Хорошо, скажите, пожалуйста, когда вам можно подойти и ознакомиться с протоколом? В понедельник, пожалуйста. Во сколько? Ну, с утра подходите. Хорошо, 8:30. Спасибо, я буду. Наталья Гавриловна, вот какой вопрос. Вы говорили статистику по привлечению управляющей компании. А есть примерно такая же статистика по привлечению поставщиков коммунальных услуг за недопоставку услуг и за некачественное оказание услуг?
статистики по жилищному надзору, в том числе и ресурсоснабжающих организаций. Они сидят в статистике. Просто вот ситуация такая, когда вот, скажем, привлекают управляющие компании, здесь все довольно просто, когда привлечь ресурсника, там зачастую очень большая проблема, заранее уведомить и так далее, и к моменту проверки у нас уже нарушений не остается. Почему? В отношении и ресурсоснабжающих организаций, в отношении у вас порядок проведения их проверки и иных. Уведомляетесь и вы, и они. Можно вопрос? Добрый день. Я бы хотела спросить такой вопрос. Я представитель, являюсь председателем МКД 6-го корпуса 10-3 микрорайона. Я бы хотела спросить насчет перепланировки. Да, вот наши новые дома, они имеют большие территории общего пользования. Да, и некоторые жильцы желают сделать перепланировку. Как нам оформить протокол общего собрания? То есть мы в пункте повестки дня включаем вопрос о перепланировке, и в бюллетене прямо всех желающих там прописываем, и получается по каждому собственнику, все собственники голосуют или как? Вот процесс хотела бы узнать. Вопрос отчуждения, да, общего имущества относится к компетенции общего собрания. Общее собрание должно быть всего дома, либо подъездное, да? И если примут такое решение, значит, у нас МКД, например, 300 там квартир, да, желают перепланировку сделать 20 человек. Тогда мы в бюллетене включаем каждого собственника 20 человек, например, и вот 295 собственников квартир голосуют за них. Или как? Здесь как-то вот сложности есть, может... голоса у нас от квадратуры идут, а не количество собственников. Понимаете? Но желающих по... более точно вы можете подойти к нам консультироваться, хорошо? Не будем здесь на совещании решать конкретные вопросы. Так, спасибо, Андрея Гавриловна. Значит, Ольга Леонидовна у нас присутствует, да, Бачкова? Хотелось бы, да, пожалуйста, будьте добры, информацию. Добрый день. Я хочу поднять тему, которая сегодня еще не звучала. Но тем не менее без этого нельзя. Государственный народный надзор. Вот карта сейчас. Карта по итогам 2018 года распределение температур от глубины на территории города Якутска. Здесь отмечены такие зоны. Это зона квартала Прометей. Это та зона, где народ знает, что там было все плохо. Но на самом деле сейчас в результате проведенных мероприятий там не только проморожены все грунты, но и создан необходимый запас прочности. Это вот здесь вот верхний угол, белый такой. Еще выше можно выделить зону номер 2. Это образование новых, мерзлых, низкотемпературных грунтов, которые выполняют роль перемычки и закрывают территорию между улицей Великина и, к примеру, территорией озера Сайсары. О чем это говорит? Это говорит о том, для тех, кто будет строить, для тех, у кого уже есть дома на высшей для зоны, там будет отводнение. То есть возникает угроза для фундамента. Она увеличивается. Четвертая зона, которую хотелось бы выделить, это зона повышенных температур, 150-й квартал, треугольничек, ограниченный улицами Петра Алексеева, Курашова, Садухина. Эта зона вызывает у нас наибольшее волнение, потому что именно в этом квартале наибольшее количество домов прошли процедуры сейсмоусиления. То есть они изначально были, их фундаменты были изначально в нехорошем состоянии, туда вложено очень много миллионов рублей. И тем не менее сейчас, в результате того, что водоотведение на территории города Якутска не работает, сейчас там повышается температура грунтов. То есть все, что мы деньги вложили, мы их фактически закопали. Смысла в этом не будет. Еще один момент, это крайний правый участок схемы. Там более такая темная перемычка.
Это участок, где идет перетекание тепла с зоны 16-го квартала улицы Жабницкого на территорию зоны ГРЭС. Вот туда идет, да? Начиная с 16 года там начала образовываться деревенечка в районе улицы Калица. И вот этот вот естественный переток тепла, то есть захороненная какая-то древняя ставится, она перекрывается. Это говорит о том, что вода останется на квартале. На кварталах останется вода. У нас там есть... И так была проблемная улица Пирогова, где были очень высокие температуры грунтов, и требовались очень большие мероприятия. А сейчас в результате того, что городской канал не справляется, не выполняет свою функцию, у нас там будет еще хуже. Следующий слайд, пожалуйста. За 40 лет мы проводим наблюдение и сводим их в единую базу данных. В базе данных у нас накоплена информация, начиная с начала 20 века. Вот, к примеру, за последние 40 лет температура грунтов на глубине 8 метров увеличилась на 2 градуса. При этом с интервалом примерно в 10 лет происходит естественное колебание, повышение, понижение температуры. Почему выбрана глубина 8 метров? Это та глубина, на которой залегают фундаменты всех КПТ домов. То есть все дома, которые построены на свае с глубиной заложения 10 метров, попадают в зону риска, поскольку их несущая способность грунтов уменьшается практически в 2 раза. Достаточно ли это для восприятия нагрузки? Надо разбираться в каждом конкретном случае. Почему я так подробно про это говорю? Следующий слайд, пожалуйста. В 2018 году в рамках осуществления государственного водного надзора мы направили запросы о предоставлении информации о состоянии грунтов, по состоянию фундаментов в 17 управляющих компаний города и 8 округов. Из этих запросов мы получили ответы по управляющим компаниям «Добрые соседи», «Аврора», «ТСК», «Строитель», «Якутпромстрой», «Гармония» и «Жилстрой». Вот это лидеры нашего рейтинга. При этом, безусловно, лидером является Прометей. Про него даже говорить не хочу, это недостижимо, это вышина, да? Очень хорошо ведет себя «Аврора» и «ТСК». Управляющие компании ТСК и «Строитель» – это те, у которых очень большое количество КПТ, поэтому они понимают, о чем идет речь. 2 округа, это Слесарский и Автодорожный округ, объявили о том, что на территории их округов нет ни одного многоквартирного дома, оборудованного температурными трубками, нивелировочными марками и сезонно охлаждающими установками. При этом Слесарский округ в качестве подтверждения своей позиции привел информацию от управляющих компаний «Ирмакс», «Юнион» и «Кристалл». Хочу пояснить. Якутск расположен в зоне распространения многолетней мерзлой. Все дома, которые строятся на территории города, строятся с учетом этого состояния. За исключением домов на 203 микрорайоне, практически все остальные здания и сооружения построены по первому принципу. То есть обязательное сохранение мерзлого состояния грунтов в процессе как строительства и эксплуатации. Но если вот эти 2 округа не знают о том, что у них все дома должны быть этим оборудованы. Более того, эти 2 округа, где максимальное количество введенных домов в течение последнего времени, то округа Гагаринский, Кубинский, Октябрьский, Промышленный, Строительный, Центральный вообще не отреагировали. То есть эти люди не знают о том, что исполнение таких мероприятий, а эти мероприятия по измерению температуры грунтов, по осмотру состояния фундаментов, по наблюдению за осадками зданий, они в 290 постановлении, это минимальный перечень, они выделены в первый раздел. То есть на уровне правительства России состояние фундаментов отмечено как наипервейшая задача. Вы можете сколько угодно говорить про взаимоотношения между одним правлением, другим правлением, но если вы даже не знаете, что ваши дома стоят на мерзлоте, и это возлагает на вас определенные обязанности, то дальнейший разговор просто ни о чем. И еще одна управляющая компания «Альтаир» озвучила очень интересную проблему. Они сказали, что мы предоставим информацию, но только после того, как переговорим с жильцами. Почему? Следующий слайд, пожалуйста.
И вот тут у нас есть очень интересный такой момент. Мы несколько раз обращались в предыдущую администрацию города Якутска о том, что температуру надо замерять, за осадками надо наблюдать, а это стоит денег. Это стоит денег. Управляющие компании сейчас имеют право привлечь только средства собственников. Они так считают. Потому что это не заложено в тарифах. Мы обратились в администрацию с вопросом, почему это не заложено в тарифах, и предложили включить в тарифы. Мы получили ответ в августе 2018 года. Извините, я зачитаю абзац. Работа по мониторингу температуры, наблюдение за состоянием фундамента, осадка здания, техобслуживание систем дымоудаления, противотумной вентиляции и пожарной сигнализации предусмотрены для конкретного многоквартирного дома не типовой застройки, в связи с чем в составе установленной платы за содержание общего имущества в многоквартирном доме не утверждены. Таким образом, получается, что проблема по содержанию и многоквартирных домов в части безопасной эксплуатации фундаментов, то есть то, на чем стоит дом, она напрямую связана с позицией городской администрации. Однако, предположим, что в городской администрации не знают о том, что у нас дома стоят на вечном мерзлоте и оборудованы вот этими трубками и марками. Да? Переходим в следующий слайд, пожалуйста. Обратимся к федеральному закону об общих принципах местного самоуправления. Так что там есть такой пункт о том, что к вопросам местного самоуправления относится формирование и содержание муниципального архива. Почему я про это говорю? Дело в том, что в соответствии с приказом номер 45 Министерства регионального развития Российской Федерации каждый застройщик, следующий слайд, каждый застройщик, следующий слайд, пожалуйста, должен разработать инструкцию по эксплуатации конкретного дома, и он ее должен передать. Расписан подробно в приказе порядок. Один из экземпляров этой инструкции передается в администрацию для хранения. И эта инструкция должна разрабатываться не позднее, чем за 2 месяца. Должна быть разработана и изготовлена не позднее даты получения застройщиком разрешения на введение объекта в эксплуатацию. Таким образом, мы встаем перед вопросом, каким образом окружная администрация может говорить о том, что у нас только какой-то один конкретный дом оборудован температурными трубками. Очевидно, неисполнение законодательства действующего. Следующий слайд, пожалуйста. Я хочу обратиться к закону Республики Саха-Якутия, закон об охране личной высоты. Этот закон принят почти год назад. В настоящий момент разрабатываются подзаконные акты, которые позволят осуществить положение данного закона. И вот здесь есть такая статья, которая говорит о том, что органы местного самоуправления вносят предложения по изучению, мониторингу состояния личной мерзлоты на территории соответствующего муниципального образования. То есть на уровне правительства знают, что мы на мерзлоте, на уровне города нет. Перед этим есть еще один пункт о том, что органы местного самоуправления наделяют такими полномочиями в соответствии с законодательством Российской Федерации субъектов. Следующий слайд, пожалуйста. Про российское законодательство мы поговорили, это 290 постановление. Да? Теперь про законодательство субъектов. Закон о градостроительной политике Республики Саха-Якутия. В отличие от закона об охране личной мерзлоты, он действует уже более 10 лет. Статья 38 данного закона подробно расписывает, что такое государственный мерзлотный надзор. Более того, она расписывает, что относится к полномочиям муниципальных районов, городских округов, что относится к полномочиям субъекта. Следующий, пожалуйста, слайд. Итак, на уровне городского округа государственный мерзлотный надзор осуществляется на всех объектах строительства, которых не подлежит государственному надзору, и при эксплуатации всех объектов капитального строительства, всех объектов, не только муниципальных каких-то или республиканских, а всех объектов. Так, следующий слайд у меня посвящен 290-му постановлению. Пожалуйста, до 13-го слайда. Хочу напомнить, итак, что же это за первый раздел 290-го постановления? Какие работы должны выполняться в отношении всех видов фундамента?
Это проверка соответствия параметров вертикальной планировки, проверка технического состояния видимых частей конструкции с выявлением признаков неравномерных осадок, трещин и так далее. Вот если бы управляющая компания, которая обслуживает 19-й корпус, своевременно выполняла свои обязанности, а информация о том, что на 19-м корпусе появляются проблемы, она возникала не только в 2017 году, но и ранее, тогда объем работ, который надо было бы выполнить, был бы меньше, однозначно. Следующий слайд. Вот здесь конкретно написано про изменение температуры грунтов. Пожалуйста, 15 слайд. Это Крупская 26. Летом прошлого года, мы несколько лет поднимаем проблему этого дома, не знаю, в каком состоянии он находится сегодня. Летом прошлого года там практически все сваи разрушены. Дом стоит только на арматуре и на клетях, любезно установленных СГХ. Вот следующий слайд, пожалуйста, клейки покажите. Вот на чем держится дом. Дом многоэтажный, многоквартирный. Следующий слайд, пожалуйста. Это Лермонтова 26. Что мы здесь видим? Здесь мы видим ситуацию, которая опять-таки связана с тем, что не соблюдается принцип использования инвазивных грунтов. Летом прошлого года во дворе дома провалился асфальт над канализационным колодцем. Просто так ничего не бывает. Более того, раз вода появилась, сформировалась пустота, образовался провал, значит, эта ситуация может не являться точечной. К моему удивлению, на это отреагировали мы, застройщик, но не управляющая компания. Мы их позвали в гости и показали. Параллельно с провалом мы увидели новый городской проект, вот он отмечен, его не было при строительстве. Следующий слайд, пожалуйста. Итак, что же мы увидели, ориентируясь на провал асфальта? Мы увидели, по крайней мере, на одном родственнике хорошую трещину. 19 слайд, пожалуйста. Вот это вот разрушение сваи. Сваи под крыльцом. Это вход не в подъезд, это вход. Там, по-моему, аптека какое-то такое офисное помещение. Но свая разрушена. Мы указали на это управляющей компании. Ну, надеюсь, вы какие-то меры приняли. Еще, пожалуйста, немножко внимания. Следующий слайд. Не так давно была информация о незаконных септиках. Вот это не тот дом, это дом на улице Именской, где опять-таки жильцы второго этажа установили канализацию, она течет, разрушается весь дом. Следующий слайд, пожалуйста. То, что наледь образовалась на улице, и то, что она растает, как будет пахнуть, и по ней будет тяжело ходить, это одна часть проблемы. Вторая часть проблемы – это то, что у нас разрушается конструктив дома, поскольку многие фундаменты находятся в воде. Во всех квартирах там наблюдается деформация конструкции. У меня все, спасибо. Вопрос есть какой-то? Да, у меня есть вопросы, центральный вопрос. Пожалуйста, будьте, пожалуйста, по 150-му кварталу чуть подробнее. Вы сказали, что там ситуация у нас через здание, население, пластичные. У нас эта ситуация очень волнует. Меня тоже волнует. Мы собирали еще в сентябре 2018 года, собирали совещание, приглашали Виталия Эдуардовича, приглашали комитет по охране природы, мы говорили о том, что надо заниматься водоотведением данной территории. После ремонта улицы Курашова так получилось, что водные лотки там идут вверх. То есть они должны были идти вниз, а идут вверх. Будьте добры, скажите, пожалуйста, а если температурные трубки, о которых вы говорили, они уже закопаны или забетонированы кем-либо, как будет управляющая компания? Поскольку это изменение температуры грунтов относится к обязанностям управляющей компания должна создать условия, чтобы эти обязанности исполнять. Если трубка находится в нерабочем состоянии, ее придется восстанавливать. И вот когда уже управление Госжелнадзора, получается, вопрос передается, каким образом эти расходы мы будем возлагать на собственников? Я уже поднимала эту тему. Я говорила о том, что я управление Госжелнадзора. Да, еще, если вы позволите, ситуация, например, с теми же СОУ, сезонно охлаждающими устройства, да, которые как бы для предотвращения разлома, да, там, чтобы сваи не играли.
Я проводил собрание. Бесполезно, собственники отказываются вносить статью такую по оплате за сезонное охлаждающее, за их обслуживание. И мы не можем внести эту статью. Можно ли обязать это в обязательном порядке? Потому что это является как бы конструктивным, да, элементом здания, оно обязательно для этих свай. И как-то это обязать, чтобы это уже было в статье. Так же, как и в ВДГО, чтобы не было таких моментов, что нужно объявлять собрание. Я так понимаю, что это вопрос не ко мне, а к Светлане Валерьевне, да? Нет, почему? Мы еще раз направим соответствующий запрос, если это нужно. Ну, Михаил Сергеевич, да, добавить? Да, ну, в части тарифов, да, дело в том, что все-таки необходимо придерживаться норм жилищного законодательства. Тарифы у нас устанавливаются собственниками жилых помещений, но, тем не менее, действительно есть те моменты, когда управляющие компании пользуются тарифами, которые утверждены для муниципального жилого фонда. Обычно это два случая. Первое, это если это 100% муниципальное жилье, либо же тогда, когда собственники там, в течение нескольких лет не определились с тарифом, либо не выбрали способ управления. Ну и кроме того, действительно тарифы, которые утверждает окружная администрация, они являются эталоном, скажем, образцом для всех управляющих компаний. На данный момент, начиная с октября месяца, мы начали подготовительную работу по пересмотру всех тарифов. То есть наша задача номер один до 1 июля, за месяц до 1 июля в соответствии с нормами жилищного законодательства мы хотим утвердить новые тарифы, используя при этом основы 290 постановления 170-х правил, чтобы все те обязательные работы были предусмотрены в данном постановлении. Кроме того, мы хотим эти тарифы дифференцировать, исходя из площади, которую обслуживает управляющая компания. Я считаю, что не совсем правильно, когда управляющая компания, которая обслуживает один дом, либо 10 домов, применяет один и тот же тариф. Почему? Потому что расходы по содержанию персонала не разные. И нагрузка, скажем, на жителей, она должна быть тоже совсем другая. Для примера, если дворник выбирает один дом, хочешь не хочешь, управляющая компания обязана платить заработную плату не ниже год. Но если это рядом расположено 2-3 дома, рядышком расположено, то также потребуется всего один дворник, который обслуживать будет также 2-3 дома, при этом получать такую же заработную плату. Поэтому надо подойти к этому вопросу все-таки четко с точки зрения законодательства, это по новому эксплуатации жилищного фонда, и с точки зрения экономической целесообразности применения тех или иных. Спасибо, Михаил Сергеевич. Есть надежда, что в городе Якутске при составлении тарифов будет учтено то, что знамена мерзлоту. Да, совершенно верно. Будет и в том числе и будет по СОУ, по содержанию СОУ. Извините, пожалуйста, очень много вопросов. Я так понимаю, что вопросы именно по производному надзору. Я хочу повторить информацию Натальи Гавриловны. 14 февраля у нас общественное слушание. Подойдите, пожалуйста. Сейчас получается не тот формат. У нас Амосова 8410 кабинет. Можно задать вопрос? Поскольку? Видите, 10 часов. Да, вот здесь вы приводите Грандашвили. У меня как раз дом КПД, и непосредственно мы в свое время работали здесь в международной комиссии, Егор, моя фамилия, староста. Вы тут показали образцы домов, образцы тех нарушений и так далее. Это выявлены, насколько я понимаю, нарушения температурного режима, площади. Вот. Но дело в том, что тут, наверное, многие управляющие компании сталкивались с такой ситуацией, когда ваша межгосударственная комиссия, которая является государственным органом, делает комиссию. Комиссию из членов там своих и так далее, специалистов своих узконаправленных, и за это берет деньги. Понимаете, меня просто как житель... Пожалуйста, конкретно ситуацию, когда я с вас взяла деньги. Нет, не вы же имеете, а вообще межгосударственная комиссия выставляет... Я не знаю такой организации. Нет такой организации? Я такой организации не знаю. Ну,
молодой человек работал в производственной комиссии. Я не знаю, как она называется, но та, которая укрепительными работами занимается и перед этим делает производственный анализ. Если еще раз вам это предложение поступит, я вам просто предлагаю и советую обратиться к правоохранительным органам. Очень хорошо, спасибо. Можно, да, вопрос? 202 микрорайон, корпус 13. В 2014 году весь цокольный этаж из-за пожароопасных материалов был утеплен, и он сгорел. Пламя было очень большущее. Дом совершенно ни одного сантиметра не сохранилось живого. Температура была сумасшедшая. Все свайное поле вздыбилось. Появились трещины и так далее. Я не знаю, управляющая компания перед нами не отчитывалась. Я жилец. Вот. Теперь то, что там стало шубой, сточные воды, дожди, снег и все, что там, осадки какие, вся эта вода уходит под дом, под эти вот трещины. И мы до сих пор волнуемся, и люди волнуются, управляющая компания молчит. И как... говорите о том, что управляющая компания вас неправильно обслуживает, у них есть нарушения. Ну, видимо. Обратитесь, пожалуйста, я понимаю. Пока вы не обратились письменно, у нас нет оснований для проведения проверки. Да, я и хотела спросить, каким образом, через кого обращаться. Управление государства. Так, я руководитель отдела природного надзора, управления государственной комиссии. Но я не от себя, или управляющая компания все-таки должна это... Вы жилец, вы обращаетесь от себя. Вы же сейчас от себя говорите? Да. Все понятно. Управляющая компания «Крепость», директор Шабалина Юлия Владимировна. Здравствуйте. У меня такая просьба. Я ее уже многократно буду высказывать на разных мероприятиях. Организовать выпуск такой передачи, это должен знать каждый. Я обращалась к администрации города, к главе округа и в разные другие инстанции. Дело в том, что жители недопонимают, что купив квартиру, они приобретают не только права, но и обязанности по ее содержанию. По содержанию общего имущества. Что они купили не дом, а именно частичку дома. И весь дом нужно содержать, и что это такое. Вот сегодня в отчете прозвучало, что наша компания там какой-то рейтинг попала, да, по итогам проверки. У нас не было проверки. Я вот сразу постеснялась сказать, но проверила дома, когда шла, была ли проверка, может, в мое отсутствие. Не было проверки. На своем доме, на своем примере, да, для жителей управляющей компании, хочу рассказать, да. Когда мы проводим общие собрания, у нас сидят регистраторы, которые пропускают только собственников. То есть жители, конкретные жители дома заходят, получают бюллетени. Мы показываем слайды и рассказываем, что нужно делать, как и почему. И на первом собрании, которое мы провели, мы рассказали о том, что необходимо исследовать грунты, необходимо обслуживать охранно-пожарную сигнализацию, систему дымоудаления. У нас такой дом. И благодаря тому, наверное, что мы показали слайды, все объяснили, у нас жители приняли положительное решение. У нас на основные виды услуг муниципальных тарифов и дополнительно люди платят за обследование грунта и за обслуживание охранно-пожарной сигнализации. И сегодня это работает. Нужно просто и правильно это все доносить, пояснять. Конечно, у нас сейчас встречаются другие компании, которые говорят, это делать не надо, или это делается бесплатно, проводится антиагитация и так далее. Мы, конечно, со своими проблемами сталкиваемся. И сталкиваемся с этим из-за того, что жители недопонимают, что все-таки это их обязанность, и они должны это делать. Поэтому я к вам еще раз обращаюсь, да, такая передача очень нужна. Я могу помочь с первым выпуском каким-то. А по поводу установки тарифов, тут тоже такое предложение. Жители хотят видеть уборку, например, каждый день и требуют ее по муниципальным тарифам. Мы также предлагали сделать 3 уровня тарифов, да? Минимальный, средний и там какой-то с учетом проживания жителей. Люкс, да. Хотят они уборку ежедневно, посчитайте им эту ежедневную уборку. Они не доверяют управляющим компаниям, потому что со всех сторон идет такая информация, что все ЖКХ воры, что все мы на чем-то наживаемся и обманываем. Хотя есть очень много компаний, которые работают честно. Да, я хотел бы пояснить часть тарифов. Да? Дело в том, что я с самого начала сказал, что тарифы утверждают собственники. Да? В любом случае, для того, чтобы пойти к собственнику и презентовать
до тарифа. Мы знаем, что такое управляющая компания, что такое услуги управляющей компании. Это по принципу обслуживания в магазине. Да? Потребитель, он вправе выбрать тот или иной магазин или тот или иной товар. Его обслуживать должны качественно, с улыбкой, как положено. В данном случае управляющая компания точно так же оказывает горожанам эти услуги. И любую стоимость вашей услуги вы должны экономически обосновать. Я считаю, было бы целесообразно, когда управляющая компания, приходя на квартирный дом, инициируя собрание, общее собрание по установлению стоимости за ту или иную услугу, показывают калькуляцию либо расчет, как они вышли на 4 рубля, на 7 рублей. То есть там должен быть полный перечень услуг и все расходы управляющей компании. Тогда уже особо будет меньше вопросов. Одну минуточку, я хочу рассказать об опыте работы управляющей компании ДСК. Они договорились с несколькими изыскательскими организациями, то есть те, которые имеют право проводить на такие работы, о том, что при проведении работ на всем объеме жилищного фонда они получат определенную скидку. Потом мы просто-напросто выбрали ту, которая предложила на более прямой услуги. Спасибо. Извините, пожалуйста, можно еще вопрос? Вот смотрите, конкретно дом Лермонтова 26, да? Насколько я знаю, это дом абсолютно новый, так скажем. В прошлом году он был. При приемке в эксплуатацию этого дома ваша организация дает какой-то, да? Однозначно. Если у нас не достигнуты проектные требования, теперь вопросы к застройщику, допустим, дом красивый, все так, в общем, покрашено, все с ленточкой открыли, передали в эксплуатацию управляющей компании. Какой гарантийный срок? Почему вопросы сразу к управляющей компании, а к застройщику? Гарантийный срок же это такое понятие, которое, например, для потребителя составляет. Но это же не управляющая компания. Для дольщика составляет 5 лет. По закону о госбережении, то есть от класса энергоэффективности, до 10 лет. Поэтому я считаю, что некоторые управляющие компании, наоборот, пользуются гарантийным сроком и в этот период ничего не делают. Ну, это, как сказать. И еще такой вопрос. А вы принимаете участие в комиссии по признанию домов аварийными? Управление государственного среднего жилищного надзора заверяет документы Межведомственной комиссии по признанию домов аварийными. В соответствии с родственным постановлением это прописано. Поэтому, естественно, все документы, которые поступают к нам, они рано или поздно все равно к нам поступят, мы проверяем на полноту и достоверность. А вы даете, допустим, какие-то рекомендации, да, по срочному расселению, если дома аварийные, именно из-за угрозы обрушения? Это полномочия Межведомственной комиссии. Я вот хотел бы дополнить в части того, что почему сразу управляющая компания, а не застройщик. Да? Дело в том, что если вернуться опять к жилищному кодексу, что такое управляющая компания? Управляющая компания, кроме того, что оказывает услуги, она является посредником. Посредником между жильцами и ресурсоснабжающими организациями. Это та компания, которая представляет интересы жильцов в органах надзора, контроля и так далее. Поэтому я считаю, что в первую очередь на те моменты, связанные с гарантийным случаем, должна реагировать управляющая компания, потому что исходные документы, акты осмотра, фотографии не делает управляющая компания. И управляющая компания должна помочь жильцам отработать застройщиков по гарантийному случаю. Так, ну и пользуясь тем, что здесь присутствуют все главы управ, значит, я бы хотела обратить ваше внимание на то, что прозвучало из уст Ольги Иннокентьевны. Просьба к предоставлению информации, сбору информации подойти у нас состав существенно обновился. Я полагаю, что сидящие здесь в зале понимают, что город Якутск находится на вечной мерзлоте, и тот ответ, который получен от окружной администрации в августе 2018 года, не свидетельствует о том, что мы не понимаем, на чем стоят наши дома. Поэтому просьба, очень хотелось бы, Никитина, ваши вот эти материалы и слайды получить для использования в работе. Так, пожалуйста, Иван Иванович Захаров. Уважаемая Садона Владимировна, уважаемые участники совещания, сразу немножко внесу уточнение. Здесь я представляю созданную некоммерческую общественную организацию, ассоциацию управляющих
кривотоков на данный момент. А процедура регистрации решений завершена, то есть документы в Минюсте, ну, в принципе, это уже технический вопрос, на днях он все-таки появится. Вот. В последние годы, благодаря все-таки существенным изменениям в жилищном кодексе, в нашем законодательстве, в связи с выходом многих федеральных законов, таких как о теплоснабжении, о водоснабжении, водоотведении и многих других нормативных актов, все-таки значительно возросла роль управляющей компании в предоставлении услуг ЖКХ населению. Фактически управляющая компания сейчас несет ответственность абсолютно за все, что происходит в многоквартирном доме, начиная с элементарной уборки и заканчивая взаимоотношениями с фондом капремонта, с поставщиками коммунальных услуг, с контролирующими органами, с республиканскими, городскими, федеральными и иными прочими программами в сфере ЖКХ, а также за внесение информации во все электронные базы, такие как ИС ЖКХ, которые сегодня упоминали, и прочее. Ну и, конечно, непосредственно за качество предоставляемых коммунальных услуг, непосредственно в квартиру каждого жителя. Кроме этого, значительно возросло у нас количество домов, имеющих так называемую двухконтурную систему отопления, имеющих электронное управление системами элеваторных узлов, имеющих крышные котельные, индивидуальные газовые котлы и так далее, и так далее, и так далее. То есть, в принципе, возросла доля такого высокого технологического, скажем так, оборудования, которое тоже теперь уже все находится в ведомстве и в ответственности управляющей компании. По большому счету, если, скажем так, смотреть обобщенно, брать все вместе управляющие компании, в принципе, сейчас УК стали такими же, скажем так, крупными участниками рынка ЖКХ, как и наши поставщики коммунальных ресурсов. Однако, вот, несмотря на все это вышесказанное, до сих пор со стороны у нас как жителей, так и, как ни странно, многих административных работников, органов в целом сохраняется такой стереотип отношения немножко к управляющим компаниям, да, как, скажем, к советскому ЖЭКу, то есть это чисто дворники, это чисто сантехники. И поэтому зачастую многие пытаются даже как-то не обращать внимания на наши предложения, на наши, скажем, замечания. Иногда в спорных ситуациях получается так, что, ну, честно говоря, пытаются просто задушить несогласными с определенными вопросами, имеющими свою позицию управляющих компаний. Ну, вот ярким, можно сказать, примером такого ситуации, которую сегодня вспоминали несколько раз, это у нас ситуация с техническим обслуживанием ВДГО, да, с техническим обследованием. То есть, когда 2 года назад весь этот вопрос становился, управляющие компании уже тогда пытались и объединиться, и совместно выходили и на администрацию города, выходили там и на депутатов, и на контролирующих, и все пытались, то есть давайте мы решим этот вопрос совместно, давайте, то есть попробуем безболезненность для жителей и так далее. Но по большому счету все это проигнорировали, в итоге все вмешивались только уже в экстренном порядке, когда газовики махнули шашкой, отключили там 23 дома и так далее. Пришлось все это бегать и экстренно решать. В этом плане, наверное, показательно немножко, как у нас изменилось это в этом году. Да? Когда, опять же, вопрос с этим газом пошел, слава богу, нас услышали. Все-таки мы и встречались и с администрацией города, встречались с ЭКХ, и смогли, по большому счету, эту ситуацию немножко успокоить еще зарубежно. Вот. Поэтому, на самом деле, вопрос объединения управляющих компаний, он стоял давно, но всегда камнем преткновения был такой вопрос, как конкуренция. Да. Все-таки при том, что мы все друзья, но при этом, получается, мы такие же жесткие конкуренты, как, наверное, нет у нас, ну, не в каждой предпринимательской отрасли такое есть, как это сейчас на рынке жилищно-коммунальных услуг. Поэтому, в принципе,
Даже если посмотреть по территории Российской Федерации, то, скажем, таких действующих объединений именно управляющих компаний, ну, наверное, по пальцам посчитать даже десятки не берутся. В этом плане, конечно, радует, что наша управляющая компания города Иркутска, все-таки последние 2-3 месяца мы активно собирались, встречались и смогли в какой-то мере противоречия свои победить, успокоить, и в этом плане пришли к единому мнению все-таки о создании совместной организации, которая будет действовать в интересах не только самих управляющих компаний, но и, я считаю, в первую очередь, жителей города Иркутска. И здесь также хотелось отметить, что наша организация создается не для войны с городской администрацией или с контролирующими органами, потому что не успев создаться, мы это за спиной себе уже несколько раз услышали. Все-таки мы надеемся, что в данном случае будем мы больше работать на позитивное сотрудничество, на выработку каких-то совместных решений с учетом, ну, и нашего опыта работы на земле, и думаю, в этом плане наш опыт будет полезен. Ну, вкратце все. Спасибо, Иван Иванович. Вопрос есть? Вопрос можно? Вот, оцениваете ли вы возможность снижения тарифов на жилищные услуги? Ну, давайте скажем честно, я все-таки понадеялся о некотором повышении тарифов на жилищные услуги. Потому что, как ни странно, тарифы на жилищные услуги, 90% наших управляющих компаний в городе работают по муниципальным тарифам минимальным, а последний раз изменялись в 2016 году. То есть при всеобщем удорожании, инфляции и всем остальном, именно тарифы на жилищные услуги управляющих компаний не меняются 3 года. Иван Иванович, у меня к вам информация, сообщение такое о том, что вы вошли в состав, в список членов Коалиционного совета при главе города Иркутска. И мы вас включили, но не как управляющих компаний, а уже заранее, то есть руководителя организации или союза управляющих компаний. Вы совершенно правильно заметили, что наше действие, которое мы сделали в части того, чтобы вас включить, как раз конструктивный диалог по улучшению качества обслуживания горожан. Иван Иванович, нет, вопрос задать. Сколько управляющих компаний в членах вашей организации? То есть, ну, сейчас в регистрации идет у нас 12. Вообще было где-то 17, но вот на стадии регистрации 5 организаций где-то еще нет, не сказали. Ну и как бы данные окончательно не сказали. Мы только приветствуем создание такого органа, объединяющий все управляющих компаний. Это всем нам нужно. Спасибо, Иван Иванович. Пожалуйста, Владислав Владимирович, единственный прокурор города Иркутска. Я постараюсь коротко, просто пару слов сказать. Наталья Гавриловна свои цифры сказала о том, что количество обращений, поступающих к ним, я не могу не сказать это свои цифры. Прокуратура города Якутска из года в год поступает очень большое количество жалоб, тоже порядка 5-6 тысяч. Из них те вопросы, касающиеся именно рассматриваемого сегодня вопроса, уже в очень большом количестве, это более 1500. Понятное дело, это те, я говорю про те жалобы, которые органы прокуратуры рассматривают непосредственно сами. А есть еще большой класс жалоб, которые мы направляем как раз в управление государственного жилищного надзора для рассмотрения согласно их полномочий. Что хотелось бы отметить, что меня, например, волнует то, что из анализа этих жалоб, то, что стало увеличиваться количество жалоб, связанное с качеством оказания коммунальных услуг. То есть если ранее, берем 2016 год, таких жалоб было совсем немного, то сейчас, скажем, годом эти количество жалоб растет. Почему это меня волнует? Потому что то качество оказания услуг, это напрямую влияет на ощущение населения не только к вашей работе как управляющих компаний, да, но
же, как и своевременная выплата зарплаты и другие эти все социально важные задачи, влияют на отношение жителей, граждан, на власти, к органам местного самоуправления, к органам государственной власти. И отсюда уже формируются их мнения. Поэтому вы делаете достаточно важную для нас работу, фактически для граждан, и вы являетесь одним из локомотивов формирования мнения обычного обывателя о органах местного самоуправления и фактически их работе. Я прошу вас об этом не забывать и стараться эту работу делать качественно. Я надеюсь, что по итогам 2018 года количество обращений по этой именно тематике в органы, во всяком случае, прокуратуры и ГУСЖ значительно снизится. Да, у нас есть проблемы, связанные с электроэнергией, с постоянными отключениями. Но могу вас уверить в том, что сейчас этот вопрос, связанный с отключением электроэнергии, я взял на контроль. По каждому факту проведения отключения электроэнергии проводится проверка, и в случае выявления каких-то нарушений принимаются меры прокурорского реагирования, и виновные лица привлекаются к установленной законной ответственности. Возможно, я сейчас смотрю, анализирую, возможно, это мы недостаточно полно освещаем в средствах массовой информации, чтобы люди об этом знали, и в том числе и управляющие компании. Я постараюсь это исправить, и мы будем более подробно это освещать, эту именно работу, связанную с отключением именно, что касается виновных лиц, там, ресурсоснабжающих и так далее организаций. То есть это не только касается электроэнергии, но это касается и отопления, и водоснабжения, и всех этих услуг. Вопрос, связанный с жилищно-коммунальным хозяйством, является одним из самых важных надзорных мероприятий фактически в деятельности прокурора. Он непосредственно прописан в федеральном законе. Поэтому этому внимание будет очень серьезно уделяться. Вот говорили о том, что пару лет назад была проблема с ПДГО, да, что обращались во все органы, он специально проверил, в прокуратуру, я первый раз об этом услышал, как раз на совещании об этой проблеме. Специально пришел в прокуратуру и проверил, потому что были ли такие обращения от управляющих компаний, еще кого-то, могу сказать, такого не было. Поэтому говорить о том, что обращались, не могу об этом. Ну, сейчас вопрос я взял, связанный с ПДГО на личный контроль, начата проверка. Я думаю, в течение месяца мы эту проверку закончим, и потом будут результаты, которые мы публично озвучим. Спасибо. Вопрос есть, Владислав Владимирович? Да, управляющая компания ИП Курчатова, 17 квартал. У нас проблема с энергосбытом. Они отключают всех должников в аварийных домах. Люди сами лезут, делают скрутки, это постоянное замыкание. У нас эта проблема идет. Согласен с этой проблемой. Ну, здесь вот как раз энергосбыт должен выявлять людей, которые делают скрутки, и уже решать вопросы с их ответственностью и так далее. Вот сразу же вопрос разъяснил к тому, что вот, если берем граждан, да, органы прокуратуры надзор за гражданами не надзирают. Законом это запрещено. То есть за обычными гражданами. То есть любые проверки для этого есть специально обученные люди, то есть контролирующие органы, которые этим занимаются. Что касается энергосбыта, то есть у нас есть правила, да, оказания определенных услуг, в том числе и по энергоснабжению. Вот эти правила мы в действиях энергосбыта принимаем совместно с другими контролирующими органами, которые имеются. Скажите, сколько было у вас заявлений по фальсификации протоколов общего собрания собственников? И какие результаты рассмотрения этих заявлений? Ну, первое, количество не скажу, это раз. Потому что если это же заявление первоначальное, да, то это заявление перенаправляется в соответствующий орган без разрешения. То есть почему федеральным законом, как о прокуратуре, так есть значит второй федеральный закон, номер 59 ФЗ, называется «Порядок обращения и рассмотрения граждан Российской Федерации», который гласит о том, что в случае, если обращение не поднадзорно для рассмотрения другой орган, это обращение перенаправляется в 7-дневный срок в этот орган. Точное количество вам скажу, если это обращение было первичное, они все перенаправлены в установленные законом органы для рассмотрения по существу. Фактически, я могу так сказать, за тот период, который я работаю, это не так давно, те обращения по фальсификации протоколов общих собраний, вот только сейчас
сейчас одно находится на рассмотрении. Причем это по вашей компании. Это правда, да? По всем спорным домам идут жалобы на фальсификацию. Мы все материалы отправляем в УГ. Но на сегодняшний день ни одного, еще раз говорю, дела нету о том, что вот не подтвержден факт именно возбуждения уголовного дела и так далее. Ну, материалы ВЭБ, сейчас, конечно, за прошлый год мы их проанализируем. Когда одновременно мне сообщить, что направили, я посмотрю то, что направили мы, соединим и дадим оценку соответствующим этим материалам. По заявлению по нашей управляющей компании? Гармония. Нет, я конкретно с вашим говорю, по всем спорным домам поступает именно жалобы. Сейчас, насколько я помню, это гармония, жалоба имеется от кого-то собственника, потом дома Лермонтова 56-58, это который сейчас непосредственно в прокуратуре находится. И все. Вот эти две жалобы у меня сейчас находятся в производстве. Так, ну, коллеги, будем завершать наше совещание. Значит, Владимиру я бы хотела сказать следующее. Большое количество участников, а также большое количество вопросов, которые сегодня в этом зале прозвучали, говорят о том, что, в принципе, вот, я правильно инициировала это наше собрание. И на самом деле сегодня мы давайте эту дату зафиксируем как отправную точку диалога. Я приветствую создание некоммерческой организации Союз управляющих компаний. Потому что, если вы помните, еще в августе месяце во время предвыборной кампании я говорила о том, что в городе Якутске по уму надо создать саморегулируемую организацию для того, чтобы рынок оказания жилищно-коммунальных услуг сделать цивилизованным. Цивилизованным и от взаимных обвинений, взаимных подозрений, как со стороны собственников, так и со стороны управляющих компаний и мэрии, перейти к диалогу и обсуждению текущих проблем. Сегодня прозвучало относительно международного контроля, надзора. Значит, поддерживая обеспокоенность, я провела несколько встреч с специалистами и с руководством Института международоведения, которые также поделились со мной своими опасениями относительно текущего состояния дел, где есть эти шахты, через которые они должны проверять, об ответственности управляющих компаний, о том, что они замурованы, эти многие, правильно кто-то задавал вопрос. Поэтому, Владимир Ильич, поручаю вам отдельный план по международному надзору выработать, и в том числе решить и рассмотреть вопросы и с участием НКО Союз управляющих компаний, и вот участие организации международного контроля так, как он должен быть. И, если необходимо, вынести этот вопрос на заседание возрожденного научно-технического совета, который подобные вопросы как раз в городе рассматривает. Собираются они довольно эффективно. И сегодня, кстати, 70-летие Якутского научного центра, которым я пренебрегла, чтобы пообщаться с вами, коллег, поздравив позже. Далее. Совершенно верно говорили сейчас о планах по энергоэффективности. Для того, чтобы собственники могли понимать, что это и даст, эти планы должны быть минимум разработаны. И мы все с вами здесь услышали, все знаем о том, что это обязанность, а не право или какое-то проживание. Пожалуйста, это нужно сделать. Еще раз повторю, кто-то знает, кто-то не знает, о том, что город Якутск стал пилотным городом по Российской Федерации по внедрению программы «Умный город». Великая цель вообще реализации этого проекта по Российской Федерации звучит как раскрытие талантов. Но на первом этапе эта программа будет внедряться для совершенствования работы городского хозяйства. И в том числе будет реализована платформа по более активному вовлечению граждан в решение вопросов городского хозяйства, и в том числе, значит, конечно, управляющих компаний. Мы говорим о том, что мы будем обучать совету многоквартирных домов, чтобы становиться реальными собственниками. С одной стороны, это помощь управляющим компаниям
для того, чтобы, я скажу, чтобы конструктивный был диалог, да, не просто голое обвинение, чтобы люди знали свои права. Мы будем учить советами квартирных домов, мы будем учить собственников, как реализовывать свои права. С одной стороны, это может увеличить количество жалоб в надзорные органы, другие органы, которые должны осуществлять контроль. Поэтому не могу обещать, что количество жалоб уменьшится. Возможно, в 2019 году мы, наоборот, получим определенный всплеск в силу вот тех мероприятий, которые мы будем проводить. И очень хорошее прозвучало предложение от управляющей компании «Крепость», абсолютно в конве и в русле того, что мы планируем сделать, это школа грамотного потребителя. И то, что вы предложили свою помощь, это очень хорошо, записали, будем вас привлекать, спасибо. Далее. Рейтинги управляющих компаний. Сегодня вы услышали первый, скажем так, вот, пробный шаг по рейтингам управляющих компаний. Более серьезный анализ будет сделан по итогам первого квартала. По итогам первого квартала текущий, по итогам отопительного сезона, рейтинг годовой по отопительному сезону. Ну, потому что мы рейтинги считаем не только по отоплению, мы считаем в целом по работе управляющей компании. Поэтому ежеквартальный по отопительному, по окончании отопительного сезона. Рейтинги для управляющих компаний чем хороши? Тот, кто получает хорошие позиции в этом рейтинге, соответственно, мы об этом молчать не будем, мы это разносим, мы рассказываем как про плохих, так и про хороших. Соответственно, лидеры рейтинга автоматически получают бесплатную рекламу от окружной администрации города Иркутска. Про отстающих, ну, сами понимаете, как это будет, да? Далее. Мы с вами говорим о том, что сегодня у нас стоят две задачи. Первая задача перед собственниками. Собственники должны стать активнее. Собственники должны понимать, что они хозяева. Собственники должны понимать, что управляющие компании – это их наемные работники. Пока собственники этого не поймут и будут думать, что кто-то за них придет и проведет общее собрание или примет какое-то решение, так и будет продолжаться. С одной стороны. Потому что мэрия не может вмешиваться в ваши взаимоотношения, договорные взаимоотношения в соответствии с Гражданским кодексом. Во взаимоотношении с управляющими компаниями есть только две стороны – собственник и управляющая компания. И до тех пор, пока собственники не будут проявлять свою позицию, как хозяева, вот то, что мы сегодня в городе имеем, то и будет. С другой стороны, управляющие компании, повышая качество своих услуг, меняя свое отношение к своим хозяевам, соответственно, лишат себя массы проблем. Работайте нормально, относитесь к своим хозяевам хорошо, и будет вам счастье и уважение со всех сторон. Мы говорим о том, что в этом 2019 год мы объявили годом добрососедства. Социальная работа, которую проводят многие управляющие компании, это тоже залог взаимного доверия. И это залог, в общем, позиционировать себя как нормальная человеческая компания. Вы идете навстречу людям, люди всегда будут относиться к вам хорошо. Просьба обратиться к своим управам, главам управ, получить план мероприятия года добрососедства и посмотреть, что вы можете сделать для своих хозяев. Как вы можете поучаствовать? Что вы можете сделать, чтобы ваш двор, ваши хозяева получили гранты, которые вы сейчас видели? Более того, я вам скажу больше. По итогам года мы считаем, что мы должны были поощрить и управляющую компанию. Мы пока думаем, деньги мы вам не дадим, но может быть это будет техника, может быть это будут двери, может быть это будут окна. Но я говорю условно, сейчас положим на потому что не должен быть всегда только кнут, должен быть и пряник. Город должен знать свои лучшие управляющие компании. Согласны? Да. Вот. Поэтому, значит, еще раз призываю, мы должны это сделать рынок прозрачным, цивилизованным, нормальным. К этому стремятся все, и собственники, и управляющие компании. Ну а как же дальше будет у нас процесс двигаться, то знаете, как в той
в том девизе, который пришел из древности, пусть победит и выживет сильнейший. Мы одинаково относимся ко всем управляющим компаниям. У нас нет никого, кого мы особенно любим или кого особенно не любим. И более того, мы понимаем, что вы субъекты малого и среднего бизнеса. Вы тоже бизнес, который вы должны поддерживать. Если вы будете работать нормально, вы всегда получите от нас поддержку, вы всегда получите от нас помощь. Но если вы не будете, повторюсь, устраивать своих хозяев, то все пойдет ровно по обратному сценарию. Не угрожаю, констатирую. Большое вам спасибо. Я надеюсь, что такие встречи будут периодическими. И надеюсь, что дальше у нас становится здорово. Спасибо.